И если кто-то ни разу не видел, как это, что это такое, крылья сердечком складывают, как это мальчики делают у нас. Крылья сердечком в основном складывают мальчики. Вот, что это такое, что это значит, крылья сердечком делает, не делает. Вот, сейчас покажу. Вообще поведение мальчиков характерное для пацанов, как обычно, как они поют, мальчишки. Просто, ну, примерно, не у всех одинаково, но примерно как это бывает. Мальчишки у нас об жердочку стучат, крылья сердечком складывают, поют. Вот сейчас перепрыгнул с жердочки на кормушку, это тоже ему просто негде, но если бы он был на полу, он бы тоже прыгал. Кажется, средняя она в любом положении. Вот если ее начинаешь гладить, она прям замирает, и ее хоть как она будет. Такая хорошенькая. И младший он не затыкается никогда. Он с утра до вечера кудахчет.